Всем привет! И сегодня я покажу вам, господи, чуть не спалил, костер. Но я покажу вам русский костер. Бабах! Ёлы-палы, блин! Он такой огромный, господи! Мы просто сейчас подкинули, все, стоп, короче, мы выкинули. Вот где-то вон там было их, палок, блин, 20. Где-то радио играет. Короче, этот огонь просто жесткий. У меня телефон весь горячий. Все горит. И грабли стоят. Это мусорка. Но просто, господи, он такой огромный. Это просто капец. Вот мне жарко вот там, вот за километр мне везде жарко. Там, кстати, страшно. Он огромный просто. Я вот сейчас стою на огороде. Вот я вам покажу его издалека. Ай, блин. Он очень горячий. И вот за километр я вам говорю, жарко. Чуть в яму не упал. Сейчас я отойду куда-нибудь вот. Блин, ничего не видно. Извиняюсь. Но вот. Вот какой он издалека. Пипец. Пипец, блин. Вот это что такое? Господи, жесть. Так прикольно. Че он зеленый? Когда он белый, блин, еще щелкает. Так страшно. Короче, запомните этот костер. Эу. Че все залагало? Короче, пипец.